Активный иммунитет не только помогает избежать сезонных заболеваний, но и защищает нас от вирусов, постоянно находящихся рядом с нами. Комплекс Иммунобокс идеально подходит для повышения сопротивляемости организма болезням различной этиологии. Растительные экстракты в составе оказывают выраженное антивирусное и антибактериальное действие, помогая быстрее справиться с простудой. Сибирский женьшень обеспечивает мощное тонизирующее действие, повышает работоспособность и помогает быстрее восстанавливаться. Арабиногалактан сибирской лиственницы, эхиноцея и цинк усиливают защитные силы организма. Этот комплекс поддержит в межсезонье для тех, кто часто болеет, кто работает с большим количеством людей.